В нашому суспільстві стає все більше людей, які хочуть робити добрі справи. Сьогодні ми познайомимося зі справді унікальними. Ви ніколи їх не зустрінете просто на вулиці чи у цирку. Це лікарняні клоуни. І кожного дня вони кожного свого приходу до лікарні роблять щось добре для дитини і дозволяють собі зробити щось таке, щоб її біль цієї дитини зменшилася. Тож За кілька хвилин мы с вами поговорим в студии. Я з детства був примерным мальчиком, я над уроками потел, ни продавцом, ни поливальщиком. Я становиться не хотел. Я скромным рос и образованим. Я был не глуп, но с юных дней. Я твердо знал, что стану клоуном, ведь нет профессии главней. У них носы с узами на резинке, у них такая умная свинья, у них плодятся кролики в корзинке, и гусь, и на веревочке змея. Они шутить готовы, не смолкая, а мы

какой-то вы непонятной школе учились. Я думаю, знаете детские песни? Так, вот зрители и там зрители. По этой песню. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзья по белу свету. Договорились все вместе. Нужно сказать волшебные слова, и платочек у нас пропадет. Какие слова, кто знает? Абракадабра. Абракадабра? Какой-то серьезный конкурент, не волшебный, да? Турамбокус? Вот на хороший волшебный судьба. Фокус. Фокус, фокус, тру О! Все. Фокус, труля-ля. Фокус. Чпок? Какой чпок? Что там за чпок был? Девочки. Отодвиньтесь друг от друга. Это кажется, яичко снесли. Это яичко друзьями, Чпок. Итак, говорим, Фокус, фокус, труля. Только нужно все вместе сказать и поколдовать руками. Давайте. И.

У нас в гостях Сергій Денченко та Надія Машукова, актори Одеського театру юного глядача імені Островського. Вони ж лікарняні клоуни. Дуже рада вітати вас у нашій студії. Добро утра Добре утро, розкажіть більше про вас. Хто вони такі лікарняні клоуни? Яка їх основна місія? Ну, місія це нести хороше і позитивне настроєння. людям, ну в частности детям, которые долго лежат в больнице, у них э, так называемый, ну как больничный синдром, то есть, когда человек долго лежит в больнице, это как действует демотивирующее, угнетающее действие это на всех, но в особенности на ребенка. И вот мы как клоуны, призваны э, картинку эту сменить, то есть мы не лечим. Внимание, да, так. мы не лечим, мы, мы не просто лечим, мы не э, лечим. Возвращаем их немножко к жизни, потому что там детства нет, игр мало. Вот. А мы стараемся. Ну, что они что не видят, там? Врачи, э, печальные лица родителей, ну и, и постоянный режим, медсестры. То есть, а мы вот как бы что, что, нечто другое, что вырывает их из вот этой угнетающей обыденности. А расскажи, почему само вы вырешаетесь этим занятывать? Ну, играли бы себе в театре юного глядача, там, дитки, тоже Чего самое... Э, ця... Ну, вот Меня ця... пригласила Сережа, он, наверное, больше знает про то, как организовывался этот проект, а, так как это мой друг. Ну, да, и он меня увлек. Та, та, самое интересное, да, да что... Меня а тоже вот... пригласил Сережа, тоже мой вначале, друг. вначале пригласили, друг пригласил... Да, мы с Сережем. Да, вот. Получилось так, что ребята, вот мой товарищ Сергей Рудюк и Татьяна Гориславич, им, им пришла идея в, в создание вот такого вот проекта. Они его увидели у российских, в России есть то же самое, в Москве в частности, Константин Седов, организатор, идейный вдохновитель больничной клоунады. В Москве, ну и вообще они стараются по всем регионам ездить. Вот. вот они с ним познакомились, списались, договорились, чтобы он приехал, сделал первый обучающий тренинг. Ну и, конечно, на первый обучающий тренинг приглашает всех своих знакомых. Ну вот мы с Сережей были знакомы, он, конечно же, меня сразу пригласил, но ну, я потянул своих знакомых, коллегу, надежду, да. ее мужа Валика, он тоже с нами ходит. Просто здесь диванчик маленький, он и не поместился. Расскажите взагалі про вашу команду. Сколько зараз людей? Кто и чему эти люди. Ну, вот мы вдвоем, это точно. <laughs> ну, как бы втроем, таких работающих. Работающих. Волнов, да? Сейчас вот Три ну, человека. Здесь мы два. Муж-Жан. Жан, это моя жена. Есть определенная специфика. Надя. Понятное дело, что не все, наверное, хотят этим заниматься. Это должны, должны быть люди, ну, наверное, с определенным складом характера. Ну, еще с каким? С каким? Ну, во-первых, мне кажется, должны быть счастливые люди сами по себе. Ну, чтобы потому было что... Чем делиться, потому да. что... Во-вторых, ну, конечно, хорошо бы пройти вот этот тренинг, который мы проходили. И не то, что хорошо, обязательно Обязательно надо нужно да. пройти. Потому что мы этому учились, потому что клоун это ну, это не ну, просто... Творческая личность, по идее, должна да. быть изначально, но есть специфика работы. Есть по, специфика, да, говоря, это же не звычайный клоун, это да. реабилитация психологическая. Как это вообще тренинг, что такое самоликарняна клоуна, да, как вы можете описать? Ну, а что я вам скажу, самое главное, да, что, что клоун это, это, конечно же, это я, Сережа. Но клон всегда воспринимает все через игру. Он я гитарин, я да, ты, на, да, да. да. Это очень важно. А в чем заключается работа? Ну, конечно, мы должны, когда заходим в палату, мы всегда стучимся, мы всегда спрашиваем, можно ли зайти. Мы, самое главное, мы не должны нарушить атмосферу, в которой ребенок сейчас находится да мы, мы пытаемся не нарушить в нее мягко войти, мягко войти и чуть-чуть переделать и сделать ее более красочной, более радостной я знаю, что вы ходите разом с детиной на процедуры, так сопровождаете. да да это по желанию, да. конечно, если нас просят, то есть сами мы не, не, не навязываем. навязываемся просто если это необходимо, вот у них есть там манипуляционные, где перевязки делают, ставят капельницы, вот. конечно они плачут, детки плачут, не всем это нравится, да и взрослым, наверное не понравится, а тут вот. Ну и мы как бы отвлекающий фактор, мы там что-то им говорим, э, шутим, они пока на нас смотрят, им тут же хлоп-хлоп-хлоп уже поставили какие-то капельницы, какие-то уколы. А, чи было такое, что не вдавалось дитину ніяк відволікти от від э, того, что с ним происходит? Да, было такое. Вот, э, ну, просто не все в нашей власти. Порой э, детки на каких-то сильнодействующих препаратах, допустим, в онкологии, это химия или гормональные какие-то курсы, а там уже как, как получится, в какому настроении, потому что не он собой руководит, а все-таки препараты. Поэтому бывало так, что нас выгоняли и пистолетом били. Но ну, мы понимаем, что это не со, не со зла, а... Ну, в ну, принципе, в основном, если ребенок плохо погано. чувствует, мы стучимся, и мы он спрашиваем, говорит, не, не, да. не, не, нет, не надо. И да, мы, мы не заходим. Или это в эту мама говорят, да. Ну, угу. да. да. Еще не все мамы понимают, и мамы, да. папы вообще, что происходит. Они думают, что мы сейчас начнем там хороводы водить, прыгать. Да, прыгать. Там, сальто веселись, крутить. Ну, они, то есть, они... А Бога дачи вы еще из переплутала и натуда и они... Да, да, да. Люди многие привыкли к определенной такой массовке, да, когда массовики, затейники конечно, веселье, крики, громко, музыка. Это другая специфика этом есть что-то такое вимушене. ну, тобто люди з зазвичай гадають, гадая, что если кто пришел, в час будет с да. ними что-то делать. стереотипы да, срабатывают, да. И до чего то с Скажите, как вы с этим боретесь явищем, когда вы таке чувствуете? Ну только, не знаю, только, через юмор, ну а как Через да. опять-таки, я вот говорю, понятно, все через игру. Если уходить, ой, хорошо, я уйду, сейчас уходить. Ну, ну, допустим, допустим. Да, вот Надя как, как способ э, наоборот остаться. Да. <laughs> То есть, тебе говорят уходи, ты говорят, начинаешь спрашивать, уже как, ухожу, как, да. как быстро хоть ногами уходить. Ногами, И уже уходим. люди да Все начинают забывать, что они выгоняли, уже входят в беседу уже незаметно. Да не, не подожди нет, нет, Не, не, не уходите, уходите стой, уже. стойте, стой, Ну давайте договорим. У нас есть. Дзвеночек, мы будем, угу. что нам скажут глядчики, и продолжим. Ну давайте. Валик давай. звонит, наверное. Доброе утро. Я очень благодарна вашему телевидению за этих гостей, потому что я сама лежала с ребенком и видела этих клоунов, поэтому я их не Мне Спасибо. так приятно, что эти люди помогают деткам немножко веселее воспринимать мир. Я хочу добавить к этой теме, что на Западе, в каждой европейской стране, в каждой больнице детской или поликлинике есть комната игровая, где ребенок может пока в ожидании врача посидеть или поиграть с мамой, или отвлечься от грустных мыслей и от болезни. Скажите, вот у меня такой вопрос. как вы видите, руководство города как-то идет вам навстречу в том, чтобы организовать побольше таких вот групп, как вы? Дякую за питание. Насчет руководства города точно не знаю, но э, вообще наша организация общественная, благотворительная. Любой может нам помочь. Ну, В основном это частные какие-то помощники, скажем так. А руководства ну, пока нет. Может быть, мы, мы всего год работаем в Одессе. Ну, чуть больше полтора года уже. Может быть, они еще не услышали нас. Но надеемся на то, что они услышат. Ну, как у всех это... Проблема с помещением. Нам негде репетировать, негде собираться. Как мы называемся? Да. да. Ну... Как як вы взагалі, вот где вы собираетесь зараз? Как отбывается эта подготовка? Как получится, называется. То есть у, у нас есть друзья, волонтеры. У кого-то офис в 6 люди уходят из офиса. Мы приходим туда, там репетируем, собираемся. У кого-то там э, есть подсобное помещение в магазине. Мы туда приходим. Ну, так вот, слоняемся. Конечно, было бы здорово, что у нас был постоянный центр. Но в такое тяжелое время, конечно, об этом мечтать только можно. Поэтому... Если нужно порепетировать, место найдется везде. Ну да, мы-то уже как привыкли, можно порепетировать и у нас в театре, допустим, мы там собираемся иногда. А называемся мы «Больничные клоуны Украины». Общественная благотворительная организация БК Украины. То в других местах тоже есть такие же, как вы? Ну, конечно. И, и вы поддерживаете связок с всеми ликорнянами и клоунами да? Да, мы, да? Воду, кстати, ну, даже ездили на да. тренинг. Там были из... В Москве был тренинг. В Москве да. был тренинг. Откуда были? ребят? с Киева были. С Киева были, и из... из Харькова, кстати, из были. Из Харькова, из Ровно были. То есть, ну, из... наша армия растет. Ну, да. угу. И вы как-то взаимодействуете, да? Списываемся конечно, в сценах, в сетях, да. ну, как обычно, созваниваемся, встречаемся на семинарах. Они делятся своими семина... успехами. Да, мы... на семинарах встречаемся, Що найбільш корисного ви почерпнули на цих тренінгах? Як взагалі відбуваються тренінги таких колонів? Ну тренінги строється ну. Практически на техниках актерского повышения актерского мастерства практически у всех есть у наших преподавателей на тренингах актерское образование или режиссерское образование. Вот. Ну, допустим, на вот тренинг был летом. Ребята тоже, в свою очередь, приехали с тренингов из Голландии по школе. Михаила Чехова был. Ну, тренинг у них происходил. Это известный актер, гениальный актер, скажем так, начала века 20-го года. И, то есть они приносят что-то новое нам, ну и так вот идет по цепочке. Я, допустим, что э -э -э Работа с куклой. У нас был тренинг, да. Вот я тоже ну, это училась так, в училище. Да. Но это, это, это очень здорово, <див> потому что, допустим, в училище в театральном там. Вот такого не было. Ну, я да. я этого не обучалась, вот Это интересно. Ну и, конечно, всегда ну, клоуны больничные работают в паре. Это всегда белый и рыжий mm -hmm. клоун. Мы работали над образом белого клоуна, клоуна начальника и рыжего, который все время хочет помочь, но что-то у него не получается. Да-да-да. Ну, вот белый и рыжий клоун всегда в паре. Но это только у вас, чи это такая франшиза по всему? Ну это есть вашим. условия работы. Это а -а. условия работы. Всегда работают в паре. Всегда, клоун один не работает. Да. На импровизации все построено потому что заходишь в палату, смотришь, в каком ребенком состоянии, или он mm -hmm. смотрит э, какой-то фильм, или ну, он играет с пистолетиком. А чего, чего пойдет игра? Да, да, не знаешь, просто заходишь mm -hmm, и да. уже отталкиваешься, отталкиваешься от обстоятельств. Или девочка рисует. Mm -hmm. Мы можем что-то что какую-то игру сразу придумать. Ну да, а да, да может да. быть и больше людей? Че два это оптимально. Вы имеете в виду Кло, в, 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 втроем в палате, да, работать, mm -hmm. допустим? Ну, это можно, но это не очень. Эм, no На эффекты. Это менее эффективно, потому что троим тяжелее найти взаимодействие, чем двоим. Соответственно, у нас же получается ребенок это тоже партнер, а там еще и мама. То есть, а если еще пятый клоун, ну пятый, пятый, человек, то получается уж сильно много. А тут уже нужен сценарий, нужна срепетированность. А вот когда два человека, еще и понимающие друг друга с полуслова, ну тут возможность создания игры какой-то с нуля она намного больше, чем рождение игры происходит вот здесь и сейчас, mm -hmm. отталкиваясь ну, от да да, от предержания живое действие да да вот, вот, оно, оно, было, вот этим, ну, как дети? Они же очень конечно. Вот два, два ребенка обязательно начнут найдут чем заняться они постоянно могут найти Центр. общий язык играют да. что-то а когда много все сначала стесняются да, да вот когда ребенок заходит в большое большое помещение где больше одного ребенка, он чувствует себя уже меньшинством ему тяжело нужно время на это нужно временно это ну так вот и примерно работает и наш это ну, может быть речь человека такой молчаливый клоун, который... <свят> так можно его использовать в игру, <свят> да. В игру, да. Где-то втянуть. Ну, у нас обычно мамы там помогают. Да, <свят> обычно. <свят> ну, и папы даже Ну, бывает, это условие, <свят> да, что обязательно в паре, обязательно Одному сохранять белого и рыжего. <свят> Скажите, пожалуйста, как происходит организация вашей помощи? То есть вам люди звонят и говорят, ой, придите к моей детке. У вас есть какой-то план? У нас есть график. <свят> да. Да. Каждый четверг. Да, каждый четверг с 10 до 12 мы ходим э, по отделениям. Ну, за, за 2 часа мы успеваем обойти одно-два отделения. Потому что ну, разное количество деток. Вот. На воробьева 3 э, вот областная да, лекарня. Да. Вот, и там вот мы ходим каждый четверг. И когда нас будет больше, мы будем больше объем. Может, может, можно всю больницу пройти, дай. если будет их 20 пар. Угу сразу во все отделения пошли и одним махом всю больницу прошли. А еще вам звонят и кажут... Ось у нас там диты, им очень погано. но наприклад, например, у Миски или Карни. Можете вы прийти? Ну, конечно, вы, можете. Да. Конечно. Но обычно вообще специфика работы больничных клонов именно с тяжелыми детками, вот это да. те, которые лежат длительный срок, уже, да, длительный срок, не встают, может быть, или, короче, в больнице очень долго находится. Потому что дети, которые пришли на один-два дня, они не успевают... Не успевают войти в то состояние, из которого мы должны их выводить, вот. И поэтому они еще просто они воспринимают клоунов как некий подарок, скажем так. Ну, о, здорово, клоуны. А те детки уже именно, которые долго лежат, они совсем по-другому. Ты можешь с ними дружиться, тебя ждут. Ну, совсем по-другому. Другие какие-то отношения внутренние. Скажіть, будь ласка, які найприємніші моменти у вашій роботі? Чому ви от, продовжуєте цим займатися, не дивлячись на те, що це можливо і надій і, е, психологічно? Як ну, для не дуже мене, лег... я, я вот, скажу для себе, а Надя для сім'я ну, скажуть. Я ну, ж це э до вас э обох запитання. Э э ну, Може бути, і банально прозвучить, але. Когда детки улыбаются, это как маленькая победа все-таки, вот. потому что редко они улыбаются, а еще если смеются, хорошо. Ну, бывает просто удается поговорить, ребенок показывает, как он играет. Ну, вообще вот, когда создается об контакт общения, вот, наверное, это самый главный подарок, когда внутренне маленькое но удовлетворение наступает, что вот все-таки ты не зря пришел. Так, ну, не знаю, я такой человек. Вот <laughs> сложно, мне иногда бывает и грустно, и часто бывает грустно. А, когда понимаешь, что. Есть еще какие-то вот другие люди, вот эти детки, и ты понимаешь, что ты что-то важное в жизни делаешь, наверное, это греет, как бы это, наверное, не банально звучало, да, но да. это правда. В этом находишь какой-то смысл, может быть, не сразу, может быть, потом к тебе это приходит. И забываешь о своих каких-то, и понимаешь, что это вообще не проблема. Еще я... я здорова, я... у меня все хорошо в жизни, на самом деле. Все. Если сейчас нас чувствуют люди, которые тоже... у них щось запалало у серці, вони хочуть до вас приєднатися. Куди їм звертатись? Скажіть, Чи, наб... ти... Чи набираєте ви взагалі людей? Так, да, конечно, да, ми завжди всегда... відкриті? відкриті. У нас двері завжди для творчих людей, у яких желательно є опит роботи з дітьми, тому що ми швидше зможемо знайти общий язик, так сказать, передати ази професії і розвиватися вместе, рости далі. Вот. Но найти нас легко в интернете, в любых социальных сетях «Больничные клоуны Украины». Можно написать. Э, ну, телефоны на память я так не помню, но они все есть в интернете. Там ну, полностью открытая информация. На Фейсбуке наша страничка, ВКонтакте группа и страничка. Так что при желании набирайте в Гугле, и у вас вся информация выйдет на экран. Где в ближайшем часом вас сможет побачить люди А якщо мы рад... с детьми буквально буквально через, 20 через после минут. окончания эфира мы едем в, да. в больницу Это... У нас четверг, четверг каждый четверг да. я вам бажаю удачи, хорошего дня, доброй реабилитации для детей Спасибо, да и еще до вас приедновалась, а такие же люди. Спасибо большое. Мы будем очень ждать. Да, да, да. Дякуем вам дуже